Всем доброе воскресное утро! Вы на канале Swiss Stitch. Меня зовут Ирина. Это канал о рукоделии, вышивке крестом и о жизни. И я начинаю свой вышивальный влог. Всем добро пожаловать и приятного просмотра! Ну что ж, друзья, не виделись мы с вами целую неделю. Такой у меня импровизированный получился отпуск неожиданно. У нас был национальный праздник в Швейцарии 1 августа, мы отмечаем это. Ко мне в гости приезжала дочь, и мы провели эти несколько дней в праздном безделье. Мы сходили на шопинг, мы много гуляли, общались, читали, и, в общем, нам было не до вышивки. И поэтому на прошлой неделе, как вы видели, это была только овечка, которую я доделала, и больше я ни за что не бралась. И я этому очень-очень рада, потому как у меня сейчас такое желание повышивать, поначинать всего. У нас, как видите, уж небо осенью дышало, уже желуди падают, поэтому не за горами осень. И я подумала, что мне надо все-таки заканчивать мои летние проекты, а я их еще и не начала. Вот таким образом, речь я веду про мой баннер от Serenità di Campania. Сейчас я вам покажу, напомню. Вот такой у меня баннер, 4 сезона. Это у меня зима, это у меня осень, это у меня место для лета, и это у меня весна. А лето должно быть здесь, и я его хочу начать, потому как совсем осталось немножко у нас этого лета. Понятно, что у нас еще сентябрь будет лето, но тем не менее, я не знаю, сколько это времени займет. Если вы помните, мне тяжело дается этот баннер, несмотря на то, что маленькие сюжетики и небольшие, как скажем, такие. И вот посмотрим, что мне надо вышить. Мне вот надо прекрасных пчелок на лаванде вышить и подписать, что это лето. И вот у меня местечко для этого лета здесь осталось. Ну, что я могу вам сказать? Говорила я уже 150 раз об этом проекте моем. Я его вышиваю посезонно. Serenità di Campania, это итальянский производитель. Схемка здесь нормальная, удобная, все замечательно, все хорошо, но почему-то мне оно очень трудно дается. Не знаю, то ли из-за цвета канвы, то ли из-за каунта, то ли из-за этого. Ключик здесь тоже такой нехилый, ну потому что здесь 4 разных сезона. И мне сейчас надо подобрать вот эти голубые, сиреневые, потому что их раньше не присутствовало в предыдущих дизайнах. И сегодня я хочу подготовить и начать, может быть, этот дизайн. И что же еще мне хочется на этой неделе сделать? Мне хочется продвинуть моих девушек, которые пьют чай в саду, от Mirabilia, вот этих 2 красавиц. Я не взяла с собой, ну, в принципе, там что-то и особо показывать нечего, потому что то, что было, то и осталось. У меня была здесь вышита вот эта юбка, вот до этих пор. И все. Ну, и столик с вот этим чайничком и чашечками. И я хочу сейчас начать вышивать юбку этой дамочки. Ну и, как я говорила, я хочу идти вот так вот вверх, чтобы на самый конец оставить самое интересное, их руки, головы, лица. Ну, вот такой план. Ну, пока есть план вышивать юбку. Потом я хочу, конечно, взять моего петуха в маках. Ну, я вам ставлю картиночку, так как у меня в PDF, в XSD файле я вышиваю по саге. И превью у меня нет.
Ну, и, пожалуй, мне хватит на эту неделю 3 дизайнов, и посмотрим, что у меня получится. Пожелайте мне удачи. Получилось! Сидука. Нравится. Что там, далеко собаки? О, боже, и с этой стороны собаки. Что делать? Надо было бежать. Прежде чем я начну вышивать, я хочу вам показать вот эту красоту необыкновенную. Это подарок от моей дочки. Они отдыхали на море во Франции, и они каждый год на море во Франции отдыхают, и она мне каждый год везет журналы Création Point de Croix. И я хочу с вами полистать эти журналы, потому что они в этот раз, ну вот реально очень удачные. Мне понравилось, мне много сюжетов понравилось, которые прямо очень сильно хочется, хоть сейчас бросай все и начинай вышивать. И даже моя дочка, насколько она спокойно к вышивке относится, она несколько сюжетов захотела даже себе. Вот такая история. Сейчас я уберу на столике здесь все, чтобы можно было спокойно полистать эти журнальчики. Кому нравится листать журналы, оставайтесь, а кому не нравится, перематывайте вперед. Ну, так, начнем по мере того, насколько мне нравятся. Дальше мне те, которые в конце, которые мне больше всех понравились. Это, наверное, какое-то приложение, наверное, давалось с каким-то журналом вместе, я так полагаю. И что у нас здесь есть? И у нас здесь есть персики вот такие интересные. Вот схемочка, не буду задерживаться. Вот такой очень классный сливовый сэмплер. Так, вот эти мне очень сильно понравились. Мне и оливки понравились, и лимончики, и помидорчики понравились. Вот такая штучка прикольная. Ну, сардинки так себе. Ну, в общей массе это очень и очень красиво. Вот такие здесь были сэмплеры. И последний вот такой помидорный сэмплер. Это в раме сделано, но в принципе это можно сделать как скатерть, будет тоже классно смотреться. Так, это вот такой был. Ну и здесь вот, как всегда, рекламка следующих. И это у нас было... Что это у нас было? Ну, это к номеру вот этому давалось. Так, а это у нас сентябрь, октябрь, ноябрь 2024 года. И здесь прям вот сначала сразу мы видим, какой шикарный птичий сэмплер. Вообще просто огнище. И вот он поближе. Это полотенце. Ну, это французские вышивальщицы, понятно, у них так все многое на полотенцах. Посмотрите, вот кто любит птичек, здесь вам какие хотите птички. И вот в гнездышке, ну вот просто шикарнючий. Очень красивый. Мне понравился он сильно. Так, это у нас схемка, пропускаем ее. Опять схемка, аж на 3 листа у нас растянулась. И вот здесь вот такое тоже прикольная штучка. Трюмо, смотрите.
Это одна сторона, это вторая сторона, и это большая третья сторона. Сюда можно вот фотографию, потому что вот эта вот дамочка не вышивается, все остальное вышивается. И это еще ж не все. И вы вот так закрываете свое трюмо, и на этой стороне вот такие два манекена. Прикольно, правда? Ох уж эти французы, ох уж эти выдумщики. Вот так поставить на свою этот самый туалетный столик, как прикольно это все будет выглядеть. Мне понравилась эта идейка. Так, дальше. Ну, вот этих котиков, по-моему, я уже где-то видела. Кто-то их показывал, рассказывал. Рамочки такие. Это, наверное, мы на выставке видели во Франции, когда были. Вот эти рамочки есть и с котиками, и с рыбками, и с чем только их нету. Ну, как-то я к этим котикам спокойно. Вот здесь обложка на дневник, наверное. Ну и вот такой пенал, видите, предлагают сделать. Ну, это для школьников или школьниц. А вот эти вот их тоже известные вот в таких глубоких рамках. Они делают, вот видите, какой здесь вышитый, как это, сервант, табуреточка. Вот там, видите, висит ковшик и коврик какой-то еще. Вот здесь алфавит. Ну, вот такое это все милашное, милое. В рукодельную комнату может поставить, либо на кухню куда-то поставить, украсить. А вот этот домик понравился очень сильно моей дочке. Она хочет... Говорит, хочу дом в Провансе. Я, ну, если хочешь, что ж, сделаем тебе дом в Провансе. У меня вон 2 Порше стоит, один черный, один красный, муж подарил. Сейчас вам покажу, посмеетесь. Вот, пожалуйста, и самое главное, что ими можно пользоваться. И мои племянники ими пользовались, и все гости, которые к нам в Bed and Breakfast приезжали. Все могли пользоваться такими машинами. Шикардос. Ну, шутки шутками. Поехали дальше. Так вот будет у моей дочки дом в Провансе. Я думаю, это несложно и недолго вышивать. И очень-очень милый сюжет. Мне он тоже понравился. Так, дальше. Ну, вот это все... Узнают Мария Тереза Санталь-Аубин. Ну, я не фанат ее дизайнов, поэтому это пролистываем. Такой алфавитик примитивный для школьников. Вот. Что у нас дальше? А вот этот я помню, я видела этот сюжет в магазине, когда мы были. Он там был вышит, вот так вот стоял в этой коробочке. Но это, честно говоря, не самый интересный. Здесь есть схема на этот сюжет, но мне больше всего там нравится... Вот здесь их можно все купить. И мне больше всего нравится пикник вот этот. Классный, скажите. Ну вот цену видите сами. Как бы повернуть так, чтобы получше это все видно было. Что-то не очень мне нравится. Вот здесь и травка здесь. И, ну, вообще, вот этот мне, ну, мой фаворит, это вот этот пикник. И мне потом еще очень нравится садовница вот эта. Здесь на втором месте идет лавочка, здесь все такое. Потом девочка с собачкой на кухне порядок наводит. Классно. Ну и вот эта девочка тут вышивает, или что она тут шьет, вышивает. Мне бы хотелось, конечно, пикник и садовницу. Ну, видите, какие они хитрющие. Замануху они сделали, вот этот вот.
а остальное покупайте. Так, что еще здесь есть? Такая подушка с алфавитом, с детками. Так. Вот такие надписи на овощи. Вот этот шопер моей дочке очень понравился, классный, с печенькой, молоком, яблочком, юла здесь. Ну, я ей сказала, ты выбирай прованс или шопер. Она, конечно, прованс. Так, ну это все. Вот в этом мне понравился прованс очень сильно. Вот этот. Надо его как-то в планы втиснуть. И, естественно, вот этот птичье полотенце, птичий сэмплер, как его назвать, даже не знаю. Ну и трюмо тоже интересное. Много здесь интересных сюжетов. Повторюсь вам еще. Это сентябрь, октябрь, ноябрь 2024 года. Вдруг кому-то что-то приглянулось, будете искать. Вот так он там находится. Дальше. Это у нас... Ну, это у нас, вот как написано, Printemps 2025 год. Ну, это, наверное, какой-то премиум, я не знаю. Ну, вот этот номер может быть. Девочки, смотрите, если вдруг что, вот будете искать по такой аббревиатуре. Так, ну и поехали. Здесь тоже очень много интересного. Вот эта скатерть, она очень классная. Она вот с этими детками, смотрите, и эти детки тут и с птичками, и с корзиночкой. И вот на тачке она его везет. И потом здесь есть с зайчиками. И там где-то было с этими, то ли с овечками, то ли... Сейчас я вам покажу на этой схеме. Я думаю, ничего не случится. Вот на велосипеде за ней зайчики бегут. Здесь с зонтиком и этот самый, вот с птичками, с зайчиками. Ну, классные, они такие милые, вот на скатерть. А, вот с этими, с козликами, наверное. Вот, смотрите, какая прелесть. Вот с гусиком. Ну, прелесть прелестная. Очень красивая скатерть. Ну, это как-то мимо меня, я такое не люблю. Так. Схема. Ну, а вдруг кто-то любит. Что-то я не люблю и погнала дальше. А вдруг кому-то понравится. Вот. Вот такие национальные, наверное, эти сюжеты. Тарелочки. Часто они печатают. У меня есть уже какой-то журнал с этими тарелками, только побольше. Ну, опять это полотенце. И вот это тоже, что понравилось моей дочери. Опять же, домик в Провансе. Но мне не понравился этот дед с бабой. Я говорю, вы молодые, зачем тебе дед с бабой? Она, ну вообще, вы опять видите Прованс. Ну, кстати, это разработка, между прочим, Коре и Батикоре. Это, как вы знаете, итальянский производитель совместно с Creation Point Croix. Так что это сюжет от Коре и Батикоре. Так, здесь у нас схемка. Вот такой домик с яблочками. Дочка сказала, это сарайчик, а не домик, где хранить яблоки. Я говорю, ну ладно, пусть будет сарайчик. Мне такой, говорит, не подходит. Я хочу виллу в Провансе. Ну, вилла так вилла. Вот такой интересный домик сделанный, рамочка. А да, это не рамочка, это, наверное, пенсьер. Это, наверное, ну как, что купить. Классная штучка.
Видите, этот блокнотик прицеплен сюда, вот здесь сделала вышито это все. Ну, тоже очень милые сюжеты. Птичка, здесь хлебушек в кулечке, круассаны в кулечке, в корзинке клубничка, в корзинке, что там, яблочки какие-то, цветочки. Такое все милое, очень красивое. И, наверное, оно несложное, недолго вышивается. Вот такая девочка с собачкой, вся в цветах. Это просто в рамочку они вставили. Хелен Лебер, это дизайн. Вот это Хелен Лебер дизайн, а это у нас, кто это у нас? Сейчас посмотрю я, что тут написано. Не знаю. Вероника Инженер. Не знаю я, как правильно называть. Так, дальше. Это схема. И вот такая игольничка очень милая, славная. И вот для маячок и конвертик для ножничек. Такое примитивное. Вот сэмплер рукодельницы с клубничкой. Клубничка нашивается сверху, я так полагаю. Нет, это все просто вышито. И пины это все вышито, и ромашечки здесь вышиты. Stitched Spring, Happy Spring, это тоже на батикоры похоже. А ну-ка, ну да, коры и батикоры это тоже из той же серии. Так, дальше. Туфелька тут такая прикольная. Ага, вот. И мы с дочкой решили, если вышивать вот этот сэмплер, вместо того, той бабки с дедом, вышить вот такую даму красивую. И сейчас будет здесь кавалер. Но проблема в том, кавалер здесь только вот схематичный, отшитого здесь его нету. Но проблема в том, что они смотрят оба в одну сторону. И она говорит, если отзеркалить, я этого делать не умею. Кто мне поможет, я буду очень сильно благодарна вам. Отзеркалить эту дамочку. Или кавалера. Кавалер, он вот, видите, какой, с собакой. Вот этот был следующий. Это опять у нас Мария Тереса Санта-Убин. Оля вышивает, ей нравится, красиво получается. Я как-то одно время мне очень нравилось. Я тюльпаны там вышивала. Я даже скатерть подруги с тюльпанами от нее вышивала. Как-то не очень мне зашло. Это вот коробочка хранить карты. Вот кто любит играть в карты, смотрите, какая чудесная идея. Здесь коробка для карт, здесь коробка для фишек, здесь коробка для кубиков. И можно устроить себе дома казино. И это у нас Аурель дизайн. Аурель. Не знаю, Аурель, первый раз слышу. Так, что еще у нас? И вот здесь у нас есть вот такие конвертики очень милые, смотрите. Это для мамы что-то. Бонус фетес мамам. Мама, такой понимаю, что это мама, а все остальное не понимаю. Маме, видите, такой. Это из фанерки, видимо, вышито. И все вот эти рамочки, фанерки, все это можно у них заказать на сайте. Вот это, пожалуйста, кому надо. Это не реклама, я все сама покупаю или дочка мне покупает. Вон, видите, там и рамочки продаются, и полотенца продаются, и всякие разные атрибуты продаются. И что же, идем дальше. Следующий журнал у нас.
Ой, здесь этот журнал мне, я не знаю, как вам, но я сразу запала на вот эту елку с этими зверятами. Боже, я вообще просто обалдела. Мне она так нравится. Я понимаю, что эта елка будет какая-то бесконечная, но она мне нравится. Мне нравятся эти петушки. Котик, вон, смотрите, наверху лапкой машет. А вот здесь это же вообще птенчик, ежик, и они вешают игрушку. Боже, какая красота. Собачка с язычком. На котика медведь встал. Здесь зайчик. И птичка вот. Ну, это новогодняя, как вы уже поняли. Ой, извините, я качнула. Так, это у нас ноябрь, декабрь, январь 2025 года. Ну, в смысле, ноябрь и декабрь, это, наверное, был 24-й, январь 25-й. Я не знаю, может, уже кто-то делал обзоры на все эти журналы, потому что, как видите, это 24-й, вот только последний мы 25-го года посмотрели. Ну, повторение, как говорится, мать учения. Вот такая рамка в виде елки, и в этой рамке елка, и написано Ноэль. Ну, наверное, Рождество. Я так думаю. Так, схемка. Дальше. Сердечко. И вот девочка с подарочками. И собачка ее тянет за поясочек. Что-то и мне тоже подарочек. Вот такая очень милая картинка. Прекрасная. Это у нас Вероник, как вы уже поняли. Уже можно догадаться по... И вот она, это Моник Банин, это дизайн. Это елки. Она классная. Согласитесь, вы меня либо разубедите, либо согласитесь, что она классная. Смотрите, а здесь мышка в машинке едет тоже. Ой, я не знаю. Я какая-то сентиментальная стала. Ми-ми-ми. Та, которая я вообще... Зачем мне эти новогодние сюжеты? Раз вывесила, потом куда их девать? Ну, очень милый. Мне он очень нравится. Вот, видите, в детской комнате он, видимо, где-то висит, но ему там самое место, он шикарный. Этот, конечно, дизайн. Ну, такой он нехилый, очень большой этот дизайн. Ну, это и понятно. Так, дальше. Вот у нас дамочка от Лили Виолет. С елочкой, с лошадкой, с подарочками. Ну, это такое милашество. Так, дальше. Вот такие игрушки. Мне помнится, кто-то вышивал такие игрушки. Здесь очень милые сюжеты. Вот мне вот этот нравится. Бэмби с птичкой. Это девочка с игрушками. Ангел вот со звездой, с сердечком. Девочка с подарочками. Вот птичка какая красивая. Вот на скрипочке мальчик играет. Это непонятно что. Ну, что-то очень красивое. А вот такие, вот так можно украсить всю елку. Такими игрушками. Ну, это схемки у нас. Так, и дальше коры, батикоры снова. Вот такие вазы у нас с цветами. Тут и весна, и зима, и лето, и осень. Опять сезоны. Рождество в чашке называется это. Наталья Интация. Так. Ну, это меня как-то не очень зацепило. Здесь, конечно, я, как вам уже сказала, мне елка покорила. Вот вам Мулен Руж. Кто любит такие сюжеты, это, видите, снежный шар такой.
дальше. Сейчас не хочу светить этими. Вот такая елочка примитивная. Рождество написано. От Хелен Лебер. Так. Ну вот опять в такой рамочке у нас глубокой. Кстати, такие глубокие рамочки можно купить в Икее. Вот такая елочка, Дед Мороз, камин. Здесь все это вышито, собрано. Игрушечки. Ну, кто хочет заморочиться, вот это все собирать. Удачи вам. Вот такие игрушки. Это Вероник игрушки. Вот такой красивый домик рождественский. А вот эти вот кулючки понравились моей дочери. Она говорит, ой, такие классные, вместо сапожков наделать вот таких треугольничков и понасыпать туда эти конфетки деткам. Тоже классная идея. Des Histories et Broderie. Ну, я не знаю, вот прочитать от дизайнера. Прошу прощения за мой французский, как говорится. Так. И вот это мне очень понравилось, но, оказывается, птички здесь не вышиваются. Птички здесь то ли пуговички, то ли трежерсы такие, короче, они прицепляются. А здесь только вот эти загогулины вышиваются. Ну, и загогулины красивые тоже. Вот они какие. Так, ну и здесь у нас все закончилось. И опять же тут реклама всех этих журнальчиков. И последний, в котором мне больше всего сюжетов понравилось. Ну, здесь, как вы видите, цветы и вышивка. Цветы в вышивке, они всегда великолепны. Всегда они красивые. И начнем. Так, это называется... Ну, тоже это от Création du Point de Croix, но это вот так называется. Вот такой номер. И вот так называется. Вдруг кому-то что-то понравится. Потому что мне в этом журнале понравилось больше, чем об остальных. Вот такой алфавит розовый, с розами. У меня есть такой алфавит с геранями. А здесь вот с розами. Тоже очень красивый. Не такой красивый, как мой, но красивый. Так. Вот такие обложки на книжки предлагают сделать. Вот такая и вот такая. Какой цвет красивый этой ткани. Моник Банин. Это дизайнер. А вот это то, что мне понравилось. Я вообще просто в диком восторге. Но я не знаю почему, но мне это очень понравилось. Это столовая дорожка. Класс. Какой красивый. Красивые цвета. Красивое сочетание. Ну вот здесь, мне кажется, великолепно все. Моник Банин этот дизайн создала. И здесь... Ну, здесь, наверное, конечно, большую роль играет ткань, чтобы эти цвета выглядели вот так, как мне они нравятся. Вообще, вот от этого я в диком восторге. Хочу. Вот этот сладкий горошек понравился, шопер. Понравился моей дочке, она захотела такое. Ну, это говорю, захотела такое, как будто я сейчас сяду и буду это все вышивать. Нет, это просто так. К слову. Вот такой гербарий, я так полагаю, это вот с цветами. И написано, накидали они здесь лепестков. И эти лепестки такие яркие, что они как бы затмевают этот сам
саму вышивку. Вот фуксия, смотрите, какая роза. Так, и это манит-манит снова у нас. Вот это, ну, это так, заморочиться. Здесь, конечно, дофигища вышивать. Смотрите, здесь фон весь вышивается. И это у нас Сильви Титаут. Вот дизайнер. Вот такой. Тоже очень красивый, но это однозначно нет. А вот такие мне очень нравятся, честно говоря, сэмплеры с вот этими такими цветочками тоненькими, акуфактум. У них есть много таких дизайнов, они мне тоже нравятся. У Т есть что-то подобное, прикольное. И Мари Ан Рито. Ой, девочки, читайте сами, как ее зовут, потому что не хочу обижать человека просто. Красиво. Красиво. Все красиво. Вот такие розочки очень красивые. Ой, господи. Вышивал бы как электровеник, вышил бы все, наверное. И вот это мне, эта штора мне прямо вообще в душу запала. Это, как вы видите, если вы видите, это такая штора. И внизу вышиты вот такие цветы. Очень красивая. Ну, как по мне, очень красивая. Естественно, я о себе говорю. И вот эта подушка понравилась моей дочке. Вот такой красивый тоже сюжет. Это Маник Банина Динова, снова. Так. Ну и вот такие осенние у нас астры или георгины, или что это? Это скатерть вот такая. И в центре скатерти вот так вышито это все. Маник Банин снова. Ну и вот напоследок вот такая красивая скатерка с... Это яблоневые, наверное, цветочки, яблоневый цвет. Да, ну, не знаю, здесь и яблоки, и груши. Тяжело угадать, что это. Вот так скатерть, видите? Ну, класс. Вот этот журнал мне он больше всех понравился. Потому что здесь мне больше всего сюжетов понравилось. Ну и в остальных журналах тоже очень много интересных сюжетов, красивых. Вот эта штора, видите, она тоже здесь на этом, на первой странице. Вот этот шопер очень красивый. Да, все красивое. Подушка тоже. Но мне это больше всего нравится. Надо купить себе такую ткань и хотя бы, как говорится, лечь в направлении мечты. Вот такой подарок мне сделала моя дочка. Спасибо ей большое. И я надеюсь, вам понравилось. Пишите, какие вам сюжеты понравились, что бы вы хотели из этого вышить. Вышивайте вообще французских вышивальщиц. Вам нравится Вероник, я не знаю, кто там. Горы, батикоры, это итальянский, конечно, но тоже интересно знать. Вот это Маник Банин, мне как-то я на нее не обращала внимания, а после вот этих журналов я обратила на нее внимание, и мне ее разработки очень и очень понравились. Вот такие дела.
Ну что ж, друзья, я вам сейчас покажу результат моих 2 вечеров. И я так понимаю, наша встреча была ошибка серийной той компании. И надо рвать эти абьюзивные отношения, но не могу, потому как уж этот баннер я доконаю. Я надеюсь, что у меня здесь будет достаточно места для этой лаванды, потому что здесь тут еще и пчелки. И сейчас вам покажу. Нет у меня картинки с собой. Я покажу. Я вот эта макушка у меня вот эта. И я надеюсь, что у меня влезет вот это все сюда. Надеюсь очень сильно, что мне не придется там что-то химичить, потому как не поменялось мое мнение об тяжелых отношениях у меня с этим дизайном. Сначала я так бодренько, я начала из центра, естественно, чтобы, я тут мерила 153 раза, естественно, ошиблась, начала, распорола, перемерила и снова начала. И пошла вниз, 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 и добралась до надписи, и написала надписи. Естественно, это было очень быстро, просто и замечательно, и легко. Но потом я начала лаванду. А лаванда, как вы понимаете, здесь совсем не быстро и совсем не легко. И тут некоторые моментики есть вообще мне непонятные. Вот здесь, допустим, вот этот и вот этот, вот эти 2 цвета, они разные. Вы видите? Особой разницы я лично не вижу. Вот этот, и вот этот, вот этот, и вот этот. Короче говоря, здесь в лаванде 1, 2, 3, 4, 5. И еще одного здесь цвета не хватает 6. Вот в лаванде 6 цветов. И вот эти 6 цветов — это вообще очень прекрасная, замечательная развлекаловка томными вечерами летними. Ну, а как летние вечера, они не совсем томные, даже совсем не томные, то вышивать вот это как-то желания особого не возникает. Ну, ладно, закончу я с плачем. Я надеюсь, я все-таки добью этот баннер, и больше я не буду вас доставать своими жалобами. Красивые дизайны, замечательные результаты. Вот как красиво это все выходит. Но вышивать это, мама моя дорогая. Вот какое красивое у нас, какая красивая весна. И вот такое красивое будет лето, я надеюсь, очень сильно. Я к концу этого лета его закончу. Ну, а пока вместе я его отложу. Я так прикинула, посчитала. Мне вот у нас сколько осталось сегодня? У нас 8, какое 7? 7 августа. Значит, это у меня осталось еще 3 недели. Ну, вот мне надо, если я буду брать его раз в неделю, то мне надо будет вот вышивать здесь. Так, на следующей неделе вышить вот этот кусок. 1, еще 1 неделя 2, и еще 1 неделя 3. Ну, эти сердечки я даже не считаю. Это по сравнению с вот этим, это вообще ерунда. Ну, а, конечно, лаванда — это еще то удовольствие, в кавычках. Я что-то последнее время подсчетами начала заниматься. А почему начала заниматься? Посмотрела Оли Круассан де Круа. Вы знаете всю Олю из Франции. Боже, заговариваюсь. Так вот, она говорит, что она вышивает Dimensions Gold Collection дизайн. Она разбила его на 365 дней, и она по 100 крестиков в день вышивает, и к концу года у нее готов набор. Я взяла почтальона, которого я недавно купила, помните, я вам показывала в покупках. И я посчитала, там даже не 100 крестиков, там если разбить на 365 дней, то там получается даже меньше, 87, что-то такое. Так что 100 крестиков, ну что это 100 крестиков, ну час пусть у вас там уйдет максимум, да? Или я оптимистка, как обычно.
И я думаю, им я так хочу, а что можно было? И вот у меня родился план, чтобы на следующий год, на Новый год прям взять и начать почтальона. И за год его вышить по 100 крестиков в день. Хороший план, как вам? Мой план. Вот такие дела. Ну, а пока вместе вышиваю лето от Serenity компании. У меня еще несколько наборов от этой компании, но я боюсь, что после этого баннера вряд ли я захочу снова его вышивать. Ну, ладно, посмотрим, время покажет. Никогда не говори никогда, как говорится. А что же теперь я хочется? А теперь мне хочется взять моего петуха, обожаемого петушка, и я сейчас посмотрю, я вам сейчас покажу, на каком я этапе с ним. Так, петушок. Вот какой красавчик он у меня. А что это за ниточка? Здесь даже не закончила, на полпути бросила или просто не закрепила, непонятно. Ну ладно, разберемся. Вот такой красавчик он у меня. У меня здесь чуть меньше 40% вышито, отшито. И, ну, и буду продолжать. Наверное, я сейчас, я даже не знаю, либо вот здесь, либо хвост, ну, что-нибудь, куда-нибудь, да пойду. И, естественно, покажу вам, что у меня получается. Вот здесь, по-моему, еще один маг должен быть, если не ошибаюсь. Вот такой красавец. Сегодня решила напечь пирожков со сливой. Вот это первая порция, в духовке стоит вторая порция. Надо попробовать, как получилось. Какой-то новый рецепт дрожжевого теста. Я с дрожжевым тестом не очень дружу, поэтому всегда я боюсь, что у меня выйдет. Ну, вроде как вкусная. Сейчас попробуем, потому что горячий не знаю еще. Лулу! Лулу! Я к вам с отчетом. Не очень у меня получилось много отшить на этом петушке. Здесь всего лишь 600 крестиков, но дело в том, что когда у меня сага накрылась медным тазом, у меня весь этот план, что я там вышивала, пропал. И восстановить оказалось не так уж и просто, где я там вышивала, где я закончила, где я начала. И поэтому я вот здесь, вот в этом предыдущем кадре, что я вам показывала, здесь были отшиты несколько вот таких полосочек. И они были все неправильные. Мне пришлось вот здесь кусок большой распороть и перешивать все это заново. И не хотелось же все пороть прям без как бы выпороть и перешивать заново. И я здесь вот вышила вот этот его грудь мощную и начала зашивать вот отсюда, зашивала, и потом уже пошла зашивать здесь, и вот здесь, где неправильно эти были полоски, я постепенно выпарывала, зашивала по новой, выпарывала, зашивала по новой, короче, я провозилась, не знаю, может быть, действительно было лучше все выпороть и вышить по новой, но, тем не менее, уже все сделано, и вот что у меня получилось, как вы видите, вот этот кусочек я отшила. И здесь вот тоже запутана какая-то фишка. Я не могу понять, что-то как-то... Дело в том, что вот эти цвета, они так близки друг к другу. И тут непонятно, где один цвет заканчивается, начинается другой цвет. И вот здесь у меня вот эти кусочки недовышиты. И на схеме как-то непонятно... То ли я не вижу разницу в этих цветах, то ли что, то ли я ошиблась действительно. Ну, я уже это решила не распарывать. Здесь как-нибудь подгоню и сделаю так, как это будет выглядеть более-менее симпатично. Конечно, здесь вот настолько это, вот я вам поближе покажу, много здесь цветов, много блендов. И они так похожи друг с другом. Вот здесь один цвет, вот здесь рядышком второй цвет, вот здесь третий цвет. И видите, растяжка какая. И вот они здесь вот так
перекликивается друг с другом. Ну, короче, не совсем непросто было вот это все вышивать, но я справилась. И дальше вот такие перышки здесь пойдут, ну и хвост, естественно, вышивать. Одним словом, еще вышивать и вышивать, короче говоря. Здесь где-то 40% у меня вышито, потому что я не могу вам сказать точно, несмотря на то, что я вышиваю по саге, потому что на саге у меня вот этот вот кусок не отмечен. Я сейчас отметила вот это вот, эти цветы, вот этот и вот это первое перо. А вот это второе перо и вот это я не отметила, потому что я не знаю, что вот здесь еще как-то мне, ну и вот здесь, видите, эти пробелы. Ну, короче говоря, когда вот это в такой перемешке, я не знаю, может действительно по бумажной схеме легче было бы сориентироваться и найти. Ну, ничего, справимся как-нибудь. А пока я откладываю этого петушка и возьму, наверное, своих дамочек в саду, которые пьют чай. Хотела я их тоже повышивать, продвинуть немножко. Вчера смотрела видео с ретрита, который организовала Мережка во Львове. Ой, какой-то кайф. Это вообще, конечно, организация обалденная. Я просто в диком восторге. Вот девочки выкладывают эти видео, какая там гостиница была для них забронированная. Даже там утром они делали йогу. Но организация просто... Какой красивый зал, в котором проходил этот ретрит, тоже... Ну, в общем, я еще там сохранила посмотреть позже. Там еще Юля Крафт, по-моему, выложила это видео с ретрита. Тоже хочу посмотреть. А я посмотрела, Таня выложила. У нее Голка с моторчиком, по-моему, канал называется. И другая девочка, Фейри Стичер, по-моему, у нее канал называется. Ну, короче, я вам оставлю ссылочки, если хотите, зайдите, посмотрите. Они снимали этот ретрит, и мне очень понравилось, красиво, здорово, молодцы. Вот, такие дела, такие новости. А сегодня мы с Лулу поедем на стрижку, красивую ее. Попрошу, чтобы ее подстригли покороче, потому что у нас опять началась жара, и сегодня обещают 31 градус, и уже он есть. А завтра так еще жарче, 34-35. Ну, короче говоря, опять ведем образ жизни вампиров, забираемся, сидим дома. Как я это обычно практикую. Когда сильно жарко, я и не выношу жару. Вот такие новости. Пошла я вышивать. Вот такие мы красивые. Ап! Дай! Лулу! Что такое? Дай! Место для Лулу. Мы сидим вот здесь. Вам удобно, сеньорина? Жарко. Сейчас я тебе дам водички. Принципесса. Как вам новая стрижка? Какая красотка у нас теперь. Да, Лулу, ты красотка? Ты красотка. Веня, амор. Я уже 3 дня понемножку перематываю свои нитки, которые у меня вот так в кульке сложены. Это второй экземпляр, а вот эти первые экземпляры я наматываю на бобинки. И уже так прилично намотала. Но еще прилично осталось. Вот сколько я намотала. И вот сколько еще меня ждет. Здесь даже вон есть уже перемотанное. Это надо переложить в другую коробочку. А то когда будет надо, не найду.
Занимает это времени, конечно, прилично. Можно было бы посвятить это все вышивке, но надо же этим тоже как-то заниматься когда-то. Нашла очередной легенький рецепт такого тортика, кекса, не знаю даже, как правильно назвать. Здесь внутри апельсиновый, он и с маком еще вдобавок. Но он больше такой к Рождеству. Но у меня в холодильнике завалялся апельсин один. И я смотрю, его никто не ест. Думаю, надо его использовать. Ну и мак у меня был. Ну, и вот так с мороженком очень даже вкусненько. Итак, друзья, хочу вам показать, что мне удалось навышивать на моей мирабильке. Забыла я включение сделать, показать, что там было. Вставлю я вам картиночку где-нибудь здесь, например, что было. Ну, собственно, была вот эта юбка и был этот столик. И я вот вышила белую, ну, уже начала вышивать эту белую юбку другой девочки, и вот здесь даже цветочек начала один. Ну и вот она будет вся вот такая белая, с цветами, с такими. Ну что я вам рассказываю. Ой, извиняюсь. Вот так. Вот такое платье на этой красавице будет. Вот здесь очень красивый бант у нее. Ну, я хочу еще сегодня повышивать. Здесь ни много ни мало, 1000 крестиков. Как-то я вчера вечером так бодренько пошла и уже потом вышивала. И вроде как бы и ткань это такая зеленоватая, а это белые нитки. Ну, вечером что-то ее плохо видно, поэтому я решила, ну, хватит, наверное. А тут, наверное, больше повышивала. Там кино какое-то у меня интересное было. Старый фильм, как это будет, «Жена астронавта», «Жена космонавта», наверное, называется, с Джонни Депп и с Шарлиз Терон. Классный такой фильм, я что-то это самое... Я его раньше видела, но как-то он меня не зацепил. А вот вчера с таким удовольствием посмотрела. Если вы не видели, посмотрите, там такие красивые... Там вроде как... повествование ведется в 60-х, там что-то такое, а дизайны такие, интерьеры, квартиры, ну вообще одежда такая очень классная, современная, стрижка у Шарлиз Терон там такая классная, Джонни Депп блондин, и оба такие молодесенькие, наверное, лет по 25 им там, ну может чуть больше. Так, вот. Если не видели, посмотрите. Вот такие дела. И вот такие у меня были события на этой неделе. Сегодня утром ходили с Лулу гулять, пошли пораньше, чтобы эта жара нас там не настигла, потому как очень жарко. И дают еще более жарче завтра и послезавтра до среды. Так что будем спасаться. А озеро цветет, и в нем купаться не очень приятно, потому что оно плохо пахнет. Поэтому как бы даже не очень сильно освежится. Ну, Лулу это не мешает, она очень хорошо освежается. Так освежалась сегодня в речке, что я выронила телефон и разбила стекло вот это сверху. Думала, вообще ему каюк этому телефону, ну... Надеюсь, еще послужит мне немножко, потому как сейчас менять телефон у меня не актуально, скажем так. Ну, пожалуй, и все. Спасибо вам за просмотры, спасибо вам за комментарии, за лайки. Я очень рада пообщаться с вами. Пишите, как вам понравилось, не понравилось. Что вы еще ждете от меня? Пишите ваши замечания, это поможет улучшить наш сервис, как говорится. А я с вами прощаюсь. Всем пока-пока. До следующего видео.